только поглядите, кто, блядь, сюда пришел. Чейн со своими дружками. Разве я не говорил вам, ребята, а? Я говорил, что буду править всем этим побережьем. Взгляните вокруг. Охерительное оружие. Я говорил со слоном и дантистом. Козлы долбаные. Они выбрали Влада. Влада! И только Влада. Лучшие криминальные умы сделали правильный выбор. Вы большие счастливчики. Вы всегда нравились мне, долбанутые ублюдки. И ваши странные маски. Я думаю, вы именно те, что нужны. Я сделаю вам то же предложение, что и всегда. Работайте со мной, и вы станете охренительно богаты. Мои друзья, это рождение новой эры. Двумя неделями ранее. Много мелочи. Что? Я тебя знаю. Прости, мои глаза. Мои глаза теперь немного не те, что были когда-то. О, да, я вспомнил тебя. Ты парниша, что помог моему брату вернуться с моими рождественскими подарками. Ну и... Да, что ж... Спасибо тебе. А? Как хочешь. Мне же больше достанется. Мелочь. Да? Чейнс. Мелочь, да, точно. Мелочь. Ладно, мне нужно еще пару миль. Подожди. Стой, остановись. Послушай. У меня есть для тебя новости. Недавно я был на западном побережье. Вашингтон. Не город. Штат. Сиэтле. Да? Продолжай. Ты знаешь, почему Сиэтл? Да, много громкой стрельбы. Нет. Величайшая преступная организация в мире. Ты думаешь, CrimeNet большой? Да эти ребята вообще ни о чем. Слон? Дантист? Никто не сравнится с этими парнями. Будешь работать со мной, а я буду с ними. И это сделает меня богачом. И это сделает тебя богачом. Им нужен кто-то на восточном побережье. И я этот человек. Ты думаешь, это смешно? Я воспарю, как спутник над восточным побережье. Ага. Слушай, я продаю безопасность. И ты найдешь грабителей, которые купят ее. Помогать другим не совсем мое. Поверь мне, если ты попробуешь, как я, то ты поймешь. И тебе понравится.
Позаботься о себе, парень. Отлично. Но она грядет. И ты запомнишь, что привел это сюда. Да. Давай машину прогоняй. Давай. Thank you.